Всем привет! Вы на канале Викук. Сегодня мы приготовим багет на закваске. Благодаря закваске хлеб получается намного ароматнее и воздушнее. Посмотрите видео до конца и попробуйте приготовить его дома. Вам очень понравится. Перед замесом теста необходимо подкормить закваску. Я ее храню в холодильнике. В небольшую емкость добавьте 40 грамм закваски, 40 грамм воды. Хорошо перемешайте, чтобы она растворилась. Затем добавьте 20 грамм цельнозерновой муки и 20 грамм обыкновенной. Замешайте до однородной массы и переложите в банку, желательно высокую, чтобы могли наблюдать за ростом закваски. Оставляем ее до увеличения не менее чем в 2 раза, в моем случае 6-7 часов. Не забудьте сделать метку на банке, чтобы видеть, насколько она увеличилась. Для основного замеса теста вам понадобится 300 грамм воды комнатной температуры, 100 грамм уже активной закваски. Чтобы проверить ее активность, положите ее в воду, и если она останется на плаву, то она готова к замесу. Если она утонет, значит что-то пошло не так. Хорошо перемешайте закваску в воде, чтобы она полностью растворилась. Добавьте 500 грамм муки, вымешайте до однородной массы и накройте пищевой пленкой на 1 час. Этот процесс называется автолиз. Благодаря ему все ингредиенты в тесте лучше взаимодействуют. Время выдержки сокращается, в результате хлеб получается более ароматным и воздушным. Спустя час снимаем пищевую пленку и можем посолить тесто. Добавьте 11 грамм соли и начинаем складку. Смочите руку, берите за край теста, немного растягивая его не до разрыва, складываем в середину. Повторяем то же самое по всему кругу. Подписывайтесь на мой канал, нажмите на колокольчик, чтобы не пропускать новые видеорецепты. После того, как сложили тесто по кругу, выкладываем его на рабочую поверхность и продолжаем вымешивать. Намочить руки, возьмите его посередине. Сначала положите на ближнюю часть, а затем на дальнюю. Продолжайте вымешивать таким образом в течение 5 минут. В процессе вы можете заметить, что тесто становится более гладким и эластичным. Когда закончили вымешивать, сформируйте тесто в круглый шар. Положите его в емкость и накройте пищевой пленкой до увеличения вдвое, примерно на 3-4 часа. Спустя 3 часа в моем случае, так как на кухне очень тепло, посыпьте рабочую поверхность мукой и выложите тесто. Как видите, оно хорошо увеличилось более чем в 2 раза. Разделите его на 2 части и будем формировать наши багеты. Возьмите правую часть теста, немного оттяните и сложите в середину. То же самое повторяйте с противоположной стороной. Затем скрутите в рулет и то же самое повторите со второй заготовкой теста. Когда растягиваете тесто, ни в коем случае не разрывите его. Правую часть сложите на середину, накройте противоположной и скрутите в рулет. Накройте тесто чистым полотенцем и оставьте на 30 минут. Спустя 30 минут снимите полотенце, возьмите одну из заготовок и переверните ее. Немного растяните тесто в разные стороны. Верхнюю часть сложите в один заворот и придавите пальцами. Затем разверните тесто, аккуратно защипывая, перетяните тесто вниз и раскатывая формируйте длинный багет. Переложите его на противень, накрытый пергаментной бумагой.
То же самое повторите со второй заготовкой. Если тесто будет прилипать, можете немного присыпать мукой рабочую поверхность. Сформированное тесто накройте влажным полотенцем, чтобы оно не обветрилось. Оставьте его на последние 1,5 часа при комнатной температуре. Перед тем, как включить духовку, наберите в жаропрочную емкость воды и поставьте в духовку. Разогрейте ее до 220 градусов, это необходимо, чтобы при выпечке поднять влажность. Спустя 1,5 часа тесто готово к выпечке, но прежде сделаем насечки для красивого раскрытия хлеба. Возьмите лезвие или острый нож и сделайте 4 косых неглубоких надреза. Ставим выпекать на 25-30 минут при температуре 220 градусов. При открытии духовки будьте аккуратны, так как там скопилось много горячего пара. Спустя 25 минут получаются вот такие замечательные багеты на закваске, которую мы вырастили сами. Из этих багетов можете сделать очень вкусные бутерброды с красной икрой на новогодний стол. Спасибо, что посмотрели мое видео. Подписывайтесь на канал, обязательно пишите комментарии и ставьте палец вверх. До новых встреч! Thank you.